І до Києва, і до тих рішень, які приймаються в Києві, в тому числі і до євроінтеграції, буде пов'язана з цією ситуацією, яка буде на Донбасі. Ми маємо очевидно усвідомлювати і бути реалістами, що економічно в цілому країні треба буде переживати непрості часи, і в тому числі знову ж таки на Донбасі. Тим більше враховуючи неконкурентоспроможність більшої промисловості частини. Тому о, що може бути привабливо, якщо, скажімо, економічна ситуація не буде радикально поліпшуватися? Я думаю, це якщо буде розпочата боротьба з корупцією, якщо буде розпочата реформа правоохоронних структур, і якщо буде радикально змінена власне? Е оця соціальна структура на Донбасі, тобто не там, коли олігархи вибудовують піраміду і в цій піраміді є начальники, які кришують, беруть побори і так далі. Тобто, це, я думаю, насправді буде ключовим ключовим далі для позиції значної частини місцевого населення. Не скажу, що всіх знову ж таки, тому що є очевидно ідеологічні люди, які орієнтуються на Росію. Є люди, які ідеологічно. Орієнтується на Київ на Європу. Але є болото. І в цьому болоту треба показати, що буде щось принципово інше. Тобто, що це означає? Дуже важливе значення матимуть кадрові призначення. Тобто, щоб призначались люди незапрямовані. На жаль, деякі з тих призначень, які зараз, скажімо, відбувалися останнім часом, вони викликали сумніви. Я думаю, що при нових кадрових призначеннях треба зокремо враховувати і той потенціал, який є в добровольчих батальйоні. Ще раз, що там багато місцевих людей вони є активними і вони чітко говорять, що для нас після війни ми хочемо змінити ситуацію в Донбасі і в країні в цілому. Тобто вони хочуть це змінити. Значить, відповідно, цей потенціал треба використати і е, розставити їх на ключових посадах. Ну, одна з ідей, скажімо, це в тому числі використати ці батальйони для того, щоб е створити нові правоохоронні структури в Донбасі. Ну, батальйон Азов реально він до останнього часу не брав участь в бойових діях за винятком звільнення Маріуполя, вони якраз виконують ці правоохоронні, правоохоронні функції на е Азовському узбережжі. Тобто це те, те реально, що вже робиться. От очевидно, що після звільнення Донбасу цей потенціал дійсно його варто було варто б було використати. І якщо змін, відбудуться ці зміни, так, тоді, я думаю, що буде наповнюватися і ідея Ну, я на цьому зупинюся, якщо у вас щось буде цікавити детально, я попробую до дивитися. Дякую. Зараз я попрошу до слова пана Сергія Іванова. и дома публициста Голдберга Майского Длинча, властный хазяин Майска. Спасибо, добрый день. Спасибо. Пиши микрофон. Добрый день. Ну, я, собственно говоря, не готовил такого доклада. Почему? Потому что, да, вот здесь, в одном ряду с такими известными и умными людьми, наверное, было бы неправильно, если бы она начал что-то рассказывать о политологии, там, или о социологии и так далее. Вот, поэтому я буду рад и э, в большей степени коснусь тех вопросов своего видения э, перспектив Донбасса да, и его последующей судьбы. Вот, э, я прожил в Донбассе 27 лет. До этого я жил, э, так сказать, на Луганщине, да, но в ее слабожанской части, части, которая сейчас не покорилась террористам, собственно говоря, они туда не дошли, потому что встретили сопротивление, вот, и которая никогда в жизни не имела никаких общих ментальных черт с той территорией Донбасса, которая полностью легла под террористов и, более того, подпитала их живым мясом и всяческой поддержкой, вот, которая активно участвовала в, в, в так называемых референдумах и, и прочих ивентах, которые внесли на нашу территорию кремлевской политехнологии и непосредственно вот эти боевики я хотел бы сказать следующее что но ну, еще буквально каких-то сто лет назад может быть чуть больше чем сто лет назад на территории современной украины не было более европейского европейской территории чем Донбасс почему потому что Донбасс построили европейский целиком от И до Именно европейские деньги послужили, вот, были, вкладывались в развитие предприятий, промышленности. И изучая архивы, я обнаружил такой интересный факт, что по состоянию на... 1917 год, когда, произошла когда произошел Октябрьский переворот, то 10% жителей Донбасса имели европейское гражданство, чтобы вы понимали. То есть Донбасс был каким знаете, промышленным анклавом, вот, куда, куда, стекались, куда стекалась техническая интеллигенция, которая должна была обслуживать эти предприятия. Вот, и так далее. А основную массу населения Донбасса за долгое время с составили ну, всевозможные спектакли, да? вот, беглые бандиты, отставные военные и так далее. Вот. Это, кстати, очень легко прослеживается по названиям населенных пунктов. Скажем, я родился в городе Зимогор. Зимогор – это это бор, это беглый татар, -то, то, есть на -то вот. И у нас таких населенных пунктов очень много, чтобы вы прекрасно понимали, чтобы вы понимали. И во многом, мы, и, кстати, если ты знаешь этот факт, да, ты очень многое начинаешь понимать о Донбассе. Вот. После революции ну, все, как обычно, испортили большевики красные. Да? Пришли, провели чекистскую свою зачистку, уничтожили, фактически вырезали под корень техническую интеллигенцию людей образованных, осуществили массовое переселение людей из разных концов, в том числе и Украины оторвали от ментальных корней многих жителей Западной Украины. Э насильно перевезли, провели индустриализацию совершенно идиотскую, на мой взгляд. Индустриализировал все, все, что только можно было идти, индустриализировать. Вот. И после этого э как бы Донбасс превратился вот именно в, знаете, в такой, э такую территорию вечного безнадзора. Да? То есть, по большому счету, нет никакой разницы, в, так сказать, в сознании людей, живущих, ну, скажем, в 1979 году да, и в 2014 году в определенных городах Донбасса. То есть, если вы приедете в Красный Луч, родину известного украинского политика Натальи Королевской, если вы еще помните, да, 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 прибудет с ней сила. Э, э, вот, то вы, пообщавшись с обычными гражданами, вы поймете, что, э, ну, вот, э, ну, тоже, ну, я не знаю, в основном люди молодые, я еще немного застал Советский Союз, как бы помню хорошо, то есть, ну, вы наверняка общались со своими бабушками, дедушками, наверное, многие были коммунисты, не знаю, были какие-то очень какие, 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 какие правильные советские люди, то есть, вы видите, что ими, вот, в основе их мировоззрения лежат те же самые ценности. Вот. По большому счету эти ценности представляют собой, ну, условную колбасу по 2,20, да, вот, условную какую-то стабильность, где бы хуже не было, вот. А все э, вот эти вот категории, да, высокие, там, относительно каких-то развития, относительно евроинтеграции, областей не волнуют. То есть, их не волнует геополитика как таковая. Им самое главное, чтобы у них была работа, чтобы они вечером могли пойти купить там себе какой-то ритм, приготовить, выпить да, пиво, посмотреть телевизор. Вот, вот по большому счету это так, к сожалению. Вот. И большая часть Донбасса и живет именно по таким правилам. Почему? Потому что в условиях тотального беззакония, в условиях тотального распространения бизнеса, связанного с незаконной добычей полезных ископаемых, вы знаете прекрасно копанки. Вот, из-за которых Донбасс, по большому счету, сейчас уже э, находится, на, находится на, краю, на, на, грани техногенной катастрофы. Вот, э, иной образ жизни и, иной, и формирование какой-то иной вот, иного сознания, да, вот, э, оно попросту невозможно. Вот, поэтому, э, что касается моего видения перспектив Донбасса, ну, я бы не стал э, Вообще сейчас вести разговор э, о том, как изменить сознание жителей Донбасса. Э, жители Донбасса, они в принципе либо имеют сознание, либо его не имеют. Вы прекрасно должны понимать. Вот, то есть его менять, у некоторых даже менять нечего. Причем это инертная масса и большинство. И не потому, что да, вот они какие, но действительно, ну, вот все образовательные программы, да, все культурные программы, они были полностью нивелированы за последние 20 лет. То есть я, конечно, я очень сильно не люблю коммунистов и советских людей, и Советский Союз, но я вам скажу так, что в Советском Союзе, конечно, гораздо больше внимания уделялось развитию украинской литературы и так далее. Неважно, какого качества она была, но тем не менее. Моя бабушка с дедушкой переехала из Абекали, собрали чудесную украинскую библиотеку, на которой, собственно говоря, я и вырос, которая до сих пор у меня, наверное, еще осталась, если мы там не разбомбили, не в курсе просто. Вот, поэтому я бы начинал со следующего, то есть, когда в определенном коллективе людей, да, в определенной общности людей появляется человек с вирусом, какой-нибудь атипичной пневмонии, да, то этот коллектив берут в карантин. Вот именно такой я вижу судьбу.